Я думаю, что такую концовку предсказать так никто не мог. Еще за минуту до конца, за полторы минуты болельщики наверняка мысленно настраивались на то, что команда проиграет. Потом уже за секунду до конца мысленно настраивались на то, что команда выиграет. И вот такая развязка. Что произошло в последний момент, на ваш взгляд, как бы вы трактовали этот решающий эпизод матча? В последний момент, я думаю, что все видели, что произошло. Мы потеряли игрока, который забил нам с фолом. То есть как бы мы его трактовали, недоработка в защите, ошибки, трактовать можно это по-разному. В такой ключевой момент особенно обидно, что мы провели очень хорошую концовку и, можно сказать, вытащили очень тяжелую игру. Но, по-моему, многие начали слишком рано радоваться и праздновать победу. Играть надо 40 минут. Обгоняя соперника и обгоняя соперника или все-таки перевешивает э, ваше недовольство теми эпизодами, когда отпускали фервера на 10 и более очков вперед? А вы, какие эмоции больше? Эмоции? эмоции, неприятные. Первое, обидное поражение. Второе, очень часто мы не выполняли то, о чем договаривались и на игровой установке, и то, о чем, что мы обсуждали в перерыве, то, что мы разбирали на тренировках до игры. И иногда приходит мысль, что некоторая тренерская работа как-то скаутинг, как-то разбор соперников производится вообще бесполезно. Иногда такие мысли посещают. Ну, в принципе, боролись, да, характер проявили, это хорошо, но хотелось бы победный результат, и хотелось бы мы настраивались на немного другой результат. Настраивались сами, настраивали команду. Вы знаете, по турнирной таблице нам хотелось бы и было необходимо, чтобы быть выше фера, выиграть 11 очков. То есть и начали вообще отвратительно 14-4. Вот, то есть для некоторых игроков было, по-моему, неожиданностью, что их выпустят в старте. Вот, поэтому они отыграли так свой отрезок. Но знаете, хорошая команда делается из хороших игроков. Пока у нас есть ряд неплохих игроков, и набор хороших парней я думаю что такие игры если мы из них все вместе будем извлекать правильные уроки и делать правильные выводы будут идти на пользу и в дальнейшем